Всем привет, ребят, с вами я. Ой, точно, мне нужна музыка. Все. Всем привет, ребят, с вами я, маленький, и сегодня мы будем играть в очень интересную игру. Ой, бебет. Давайте играть в Ой, бебет. Вот. Хоп, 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 хоп. Оп, опа, оп, опа, оп. Прыгаем. Так. Я хочу до 10 очков дойти. Оп, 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 оп. Нет! Если у меня не будет получаться, то я не раз сниму. О, 1 очко. Одно очко я получил. Что это такое? Да. Я случайно подключал, ладно. Ладно, короче. Бегем. Хоп. Да что ж такое-то? Так, скучно мне прыгать. Вот. Лучше бы все за меня сделала. А я только я один играл сам, вот. А что за меня делала? И за Савику, и за бабушку, и за маму. За всех. Все. Так. Да что это такое? Почти до десяточки дошел! Я почти до десяточки дошел! Ёпта! Так, ребят, короче. Бабушка Мачиевич, я говорил, что я видео снимаю, вот. Максимчик, Максим! Я из-за него поиграл. Сейчас сюда. Блядь, иди тряпку пропустил, на! Два не наступай! Баб, не мочись. Да, Так. Так. Баб, если ты будешь мочиться, то твое слово мочился и поводит пить. Смотри там всякую ерунду.